Да что ж это такое? Опять стучит гад. Вчера стучал, позавчера. Это просто уже бесит. Ладно, пойду опять разбираться с этим стукачом. Моя жена ушла. Поднимайся ко мне, выпьем с тобой по 100 грамм. Не понял? Выучила я вашу морзянку. Так что 100 грамм твои отменяются. Ну-ка сел, пульт взял. Смотри телевизор.